Про роль місця української жінки сьогодні в нелегких умовах нашої держави ми поговоримо з депутатом Біляївської районної ради Дмитро Чапір у Нас сьогодні зранку вітаю вас. Здравствуйте, Оксана Дмитре. Сьогодні знаємо і бачимо, яка ситуація в Україні. Чоловіки. На війні на жіночі тендітні плечі лягає дуже велика відповідальність усього того, що називається життям, ростити дітей, виховувати і заробляти, треба все жінці встигати одночасно. Скажіть, будь ласка, яка роль і місія сьогодні української жінки? Оксана, дозвольте с вами, не согласіться не тільки сьогодні. Роль української жінки вона не змінюється на протяжині. многих веков это конечно же воспитание детей нас, настоящих патриотов нашей родины э, берегини семейного очага это э, ну, роль женщины ее невозможно даже передать словами это скажем так все э, это начало э, всей нашей жизни. Але я запитую, чому тому, що сьогодні важче набагато, особливо тим родинам, в яких чоловіки мобілізовані? Є родини, які втратили свого годувальника, і нам, жінкам, мамам, бабусям, доводиться впоратися із тими всіма проблемами на самоті. Скажіть, будь ласка, яка все таки місія жінки, от як ви бачите, чи це лише берегиня? Чи багато справ, все-таки может женка здесь Як это, как вы У нас женщины, вы знаете, заняты во всех сферах деятельности. Это социальная сфера, культура, образование, медицина. На этих хрупких плечах лежит все. Я еще раз подчеркиваю, так сложилось, что ну, женщина – это двигатель. И не секрет, что для каждого мужчины женщина, которая она, которая проникает к нему в душу, она является его двигателем, его сердцем. Она двигает им всю жизнь, она направляет его в этой жизни. Поэтому ну, тут невозможно, скажем так, разделить эти чувства. Конечно, я не могу с вами согласи... не согласиться в том, что на сегодняшний день на некоторые семьи перепадают тяжелейшие испытания. И э, тут уже заключается роль нашего общества для того, чтобы э, видеть таких женщин, которые остались одни, которые остались без кормильца, которые потеряли своего любимого родного человека, тех матерей, которые потеряли своих сыновей, тех сестер, которые потеряли своих братьев. Мы просто обязаны их находить. Помагають їм і вместе переживати їх горе і утрату. Дмитро, сьогодні багато переселенців прийняла Одеська область із Луганської та Донецької областей. Серед них багато жінок із дітьми, які в досить важких економічних умовах у багатьох санаторіях одежі. ми знаємо і в Біляївському районі також вони є. Які найперше проблеми вони відчувають? Ну, проблема – это, естественно, расселение, не хватает общежития, не хватает жилья для людей, которые сегодня, на сегодняшний день переезжают в нашу Одесскую область в связи с тем, что ну, жить в тех, на тех территориях, в которых они жили раньше, не предоставляется возможным. Ну, что я вам скажу, мы опять же здесь, я буквально… Два-три дня назад имел счастье провести с психологической волонтерской организацией праздник, который они назвали. Я с ним могу полностью согласиться. Планета мечты в сантуре Люсдорф Видиопольского района. И опять же, опять же мы видим вот на простом примере вот эту безраздельную женскую любовь. Я увидел. Очень много разных, совершенно разных людей, которых объединило одно желание помочь, желание поделиться своей любовью, желание отдать свою любовь и чем-то как-то согреть этих людей, которые сегодня очень обделены и по сути дела остались один на одним со своим. один на один зі своїм горем, угу. крім того, ви депутат районної ради, і ви, мабуть, знаєте краще проблеми сільської жінки, які на сьогодні. Заходи, якщо можна так назвати, треба зробити чиновникам державі для того, щоб полегшити жіночу, жіноче життя. Тому що ми знаємо, що в селі нема роботи, не завжди вистачає садочків. І сільській жінці в рази важче ніж нам, міським, так так би мовити. Ну, сложно розділити міські, сільські. Мне кажется, что проблемы, если есть, они есть везде. И вот тут э, наступает роль нашего мужского плеча, тыла. Так. Человекам надо на себя да. взять Тут этих проблем. Если, если нет рядом э, того действительно надежного сильного угу. по-настоящему мужчины, мне кажется, что тяжело приходится как женщине, которая работает в городе, так и так. в селе. Я вам скажу, что я мужчина, который вырос в селе, которого воспитали. Сельские женщины ⁇ это моя любимая бабушка, моя мама, которая проработала воспитателем в сельском детском саду. И ну, проблемы для женщины, нашей украинской женщины, которая богата душой и сердцем, для нее самые основные проблемы ⁇ это когда... Не дай бог с ее родными, близкими что-то происходит не так, если есть какая-то проблема. А все остальные житейские, вот эти перипетии, их можно назвать так, наши женщины про... Проходя з високопоняти головою. А як стосовно роботи, от, наприклад, сільській місцевості дуже важко, крім бюджетних місць, так знайти собі застосування. Ми бачимо, що мало підприємств, де задіяні жінки, в основному це сільське господарство. Куди можна ще влаштуватися? І от в цьому, мабуть, і роль держави. Також аби створювати робочі місця на сільських місцевостях. Ну сьогодні це проблема государственного уровня і. Мы будем надеяться, что она в дальнейшем будет в обязательном порядке решаться. Потому что ну, сегодня экономический кризис постиг все сферы деятельности нашего государства: как бизнес, так и сельское государство. Ну, у нас действительно есть серьезные экономические проблемы. И на селе они ощущаются. В основной своей массе наши женщины женщины, которые проживают на сельской местности, они в основном в своем задействованы, вы правильно говорите, либо в социальной сфере, культурной, образование, медицина, ну и работа на тех предприятиях, которых, к сожалению, очень мало на территории сельских районов. Ну, скажем так, каждый из нас должен делать все для того, чтобы эту ситуацию улучшать и мы идем в направлении развития экономического нашего государства. Uh -huh. Может, не совсем так, как хотелось бы быстро и успешно, но в любом случае каждый вносит свою лепту. Uh -huh. Я считаю, что только так мы можем прийти к чему-то лучшему. Дмитрий, скажи, пожалуйста, у вашему жінки, у вашему житті були жінки, які відіграли роль? И кто це? Ну, я вам сказал что это моя бабушка, это тот человек, который, э, на мой взгляд, сделал, э, ну вот, э, у нас большая семья, у моего папы три брата, у э, моей мамы э, братья и сестры четыре. И то есть вот э, бабушка, это, она, скажем так, э, являлась цементирующим э, таким веществом, который э, в общем, сделала полностью, у нас нету отдельно эта семья, отдельно это. То есть одна велика родина. Одна велика родина, и, скажем так, вот это, вот это направление, которое она задала мне в жизни, я считаю, что именно она ему задала, вот оно мне помогает дальше двигаться, жить, развиваться, это все. От ви сказали, що жінка насправді надихає чоловіка на великі справи, так? Але чому сьогодні ми бачимо так мало жінок в політиці? Ми бачимо, що в Верховній Раді весь час чоловічі розбірки доходить до бійок. Жінка ніколи би так не зробила і такого не відбувається. Чому все-таки в нас суспільство, ну, по суті, не дає змоги жінкам піднятися на найвищий щабель керування? Мне сложно ответить на этот вопрос. Честно вам скажу, может, исторически так сложилось. А может, может... может все-таки мужчины доминируют в нашей стране и не дают конкуренции женщин оминуть его? Я не могу вам, скажем так, в эти ну, ваша прекрасные думка. весенние дни... <laughs> ваша думка <laughs> мне просто цікава. Говорить... О том, что человеки доминуют. Ну, мне кажется, что та женщина, которая хочет идти, двигаться и созидать, она это делает. И тем более наши украинские девушки и женщины это такой симбиоз красоты, прежде всего. Особенно а, одесские о, женщины. Пожалуйста, вы сидите о, передо мной. Прекрас... Да, прекрасный пример красоты, ума. И самое главное такого духа. Поэтому мне кажется что просто не всем это надо вы не задавали себе такой вопрос то есть ну, не всем женщинам это надо все-таки гораздо наверное приятней жить окруженной любовью, заботой, заниматься любимыми детьми, потому что для женщины, Для більшості жінок це найголовніше, це те, що є целью цілею життя. Це воспитание дійсно достойних. Э, Материнська місія це насправді это... найголовніша да, э, да. місія жінки. Ну що ж, Дмитре, я вважаю, що настав час кілька слів сказати жіноцтву не лише України, а й Одеської області, зокрема. І когось особи... особисто може хотіли би привітати. Будь ласка. Я хочу пожелать всем женщинам Одесской области, Украины, мира. Прежде всего, это мира. Мира в душе, мира в их домах, в их семьях. Ну и, конечно же, любовь. Любовь для каждой женщины ⁇ это ну, повод для того, чтобы расцветать повод для того, чтобы жить, повод для того, чтобы созидать, творить и наслаждаться жизнью. Мне сложно передать словами те чувства, которые ты испытываешь, глядя на женщин, которых ты действительно любишь по-настоящему всей душой. Это чувства необыкновенные. Я желаю всем женщинам, чтобы... На них завжди необыкновенным взглядом і испытывали к ним необыкновенные чувства. Угу. Є хтось із ваших рідних, кому ви особисто хотіли би сказати привітання, крім дружини? Я вітаю всіх своїх рідних і близьких. Я дякую вам. Ну і нагадаю нашим глядачам, це був Дмитро Чепір, депутат Біляївської районної ради.